Окей, okay. mm -hmm. да. далее у нас. Дальше у нас стандарты Воскресенко Акаферино. Mm -hmm. Дальше. Воскресенка, как бы ребята стойкие, тем более, как я видел, они принимали очень, mm -hmm. много, очень большое участие в матчах зимних кубков. Mm -hmm. То есть очень много зимних кубков, которые были сыграны буквально 6-7 кубков, они сыграли практически в каждом. Я опущу факты, как они там играли. Но все-таки ребята играли, ребята набирались опыта. Я думаю, не каждая таких команд собиралась регулярно в два билета, она играла на практике и так далее. тем более, как они имели постоянный спарринг. Поэтому, думаю, ребята могут что-то показать. И, как я видел их небольшое интервью на форуме, ага. команда, команда, настроена на первое место и немного сравнивает себя с Бразилией. Да, да, Тоже довольно-таки серьезные амбиции. Думаю, стандарту есть чего бояться. А стандарт же команда новичок, которая либо преподнесет подарок, либо ну, ты преподнесет подарок уже в воскресенке. Видаешь провагу уйти пайку? Стандарту. Стандарт, да? Да. То есть, если... на то, что Воскресенье это практически сборная Бразилии. Практически. А Киевская? киевская Бразилия. Ну, почему-то так, потому что я не верю почему-то в эту команду. Не знаю. Воскресенье? Да, то есть я Слово, не говорю, образца, да, да, я не говорю что вы слабые или что такое, просто я... Интуиция подсказывает, да? Что стандарт, я, я вы... вам не доверяю, видя Стражный стандарт. то, да и небольшое такое, то есть ваша небольшая ложь, когда вы сказали, что вы заняли четвертое место в шестой лиге, хотя это было одиннадцатое, и с не очень хорошим mm -hmm. показателем по забитым пропущенным голам, то есть все-таки mm -hmm. зачем брать в интервью и Торгов. Поэтому ну, да, не буду, так, процент, так. Пропал... вы меня, конечно, извините, стандарт, но... значит, стандарт, вот так вот, окей, дальше интернациональное такое наше, Вау. противостояние Олимпик и Винтергарден, то есть зимний сад, можно так сказать команда, команда Олимпик, тоже видел я их не интервью, свид опытные ребята, рассказали мне небольшую такую историю по поводу того, как почему Олимпик Uh -huh. Потому что, когда делали форму, получилась форма Марселя. Ну и, собственно, решили так назваться. То есть, довольно-таки неплохо. Я думаю, форма им поможет. А про команду Winter Garden, то есть, я их организатора uh -huh. не знаю, но хоть они были на собрании организаторов, то есть, это уже радует. Это ну уже да, ну не да. Не такой инкогнито, как может быть. Поэтому... Да. Мы порвал видишь, все-таки Все-таки небольшая на стороне Олимпика, так да, окей окей удара у нас дальше предпоследний матч это матч салюта и гладиатора угу. то есть как я знаю что у салюта что Гладиатора есть ребята которые были заиграны за четвертую лигу за пятую лигу то есть для них это поле не новое но как команды новые то есть что салют, что гладиатор как угу. я понял они только с этого сезона начинают играть и поэтому адаптируется mm -hmm. к этому, кто то, дома, в группе, да? кто то, возьмет возьмёт, э, ну, по крайней мере, как я знаю, то есть, э, если я салют, то я тоже видел интервью, <H2> mm -hmm. ребята с одного района, значит, я думаю, они, наверное, собирались и играли, поэтому, mm -hmm. может, какая-то наигранность mm -hmm. вот у них присутствует. «Гладиатора», то есть, что я могу сказать, э, команда с боевым названием, тоже mm что-то -hmm. Да, название «Гладиатор». Я как-то думаю, почему сам «Гладиатор»? команда. Ну, геги ну, с предположением, это вот, нормально. Думал либо очень боевая команда. Ага. Либо... Даже не знаю. Ну, Любит посредственники вообще... меня. <свеч> <свеч> не, не обязательно. Но <свеч> вообще как бы я предположил, что в этой команде почему-то, к примеру, не легион, там, <свеч> гладиатор. Думаю, потому что в этой команде практически каждый человек это выдающаяся личность. Можно <свеч> так сказать. Основно типа, Каждый вообще. человек. Каждый боец, так. и поэтому каждый борется до конца. Угу. То есть не то, что его выпускают. Сразу, рел... буду вам одной вазе, может быть действительно, сам так он и ехал в команде да, Гладиатора. Да. И ты ведаешь права в команде Гладиатор, так? Все-таки да. Почему-то вижу ну, боевой дух команды. Ну, ну, даже так? не из-за этого, просто в салюте кажется скамейка игроков угу. не такая большая. И чисто может на физических силах гладиатор. Угу. Обыграет их. Окей, окей. И команда Устане, да, и у нас Последний авангард, и команды Юнисеф. Юнисеф, Авангард. Дальше. Про, про этих ребят могу сказать, что Авангард команда, которая принимала участие, то есть вот были два человека на интервью, они сказали, что они по три года уже в это довольно-таки много, это довольно уже таки mm -hmm. можно было уже поле изучить, тем более не такое большое. Про команду Юнисеф, ну, абсолютно новичок, такие же, как очень много присутствует в этой mm -hmm. лиге. И думаю, то есть, команду мы расстроим буквально за первые несколько туров. Либо они угу. что-то будут показывать с самого начала, либо они будут просто ребятами со двора, которые... С командой или Да? Ну, не обязательно. То есть, где-то так. А если говорить, в общем, про чемпионат, снова же повторюсь, то есть, присутствует большое количество команд шестой лиги, присутствует очень много неизвестных команд, которые раскроют свое лицо буквально за первые несколько туров. So mm -hmm. мы будем знать, что они себя представляют и могут для них вообще бороться за место под солнцем пятой лиги. Mm -hmm. Но есть, к примеру, вот я бы из всех этих команд отдал, думаю, преимущество небольшое Штурму, потому что команда уже имеет, в принципе, звание mm -hmm. второго места шестой лиги. Я думаю, это что-то значит. Mm -hmm. и... Ну, команда Штурма имеет опыт э, кажется, не маленький, вот такие вот, э, ну, Зим ну, не только зам замок. Команда Штурм, она довольно-таки давно уже гоняет Шкиринопа у нас на лиде. Ну, тогда, тогда Гравцы, да, они там где-то переплетались, где-то пересекались. Поэтому, ну, да. я думаю, ты матч тратишь. Я думаю, будем видеть по первым турам, то есть... Хотя, с, по крайней мере, мне очень интересно, как mm сложится -hmm. здесь ситуация, потому что с таким количеством неизвестных команд и просто само хочется прийти посмотреть что же они из себя представляют чтобы знать примеру как против них играть и так далее потому что против некоторых команд шестой лиги которые я либо видел либо уже знаю как они играют либо могу спросить друзей которые с ними играли то есть хотя бы понять что они из себя представляют здесь абсолютно неизвестность ну да Окей, вот так сань и буквально давай только слив на камеру нашим э, глядачам, которые двигались сегодня нас, побожающегося приемного, хорошего на сезон 2011 2015 да, На 2011 сезон я, конечно, пожелать хотел бы хорошей погоды, отличных полей для футбола, удачи, чтобы никогда не падать духом, даже после серии поражений, бороться за каждое очко и, конечно же, красивых, ярких побед, эмоций. Этого сезона. Ну и, конечно же, спасибо ХФЛ за то, что они есть, за то, что есть такой чемпионат, который дает нам возможность не просто бегать по улице, играть в мяч, а чувствовать какие-то эмоции. А я с своей стороны добавлю, но знаю, что мы, было потому что в 8 не буквально давно было. Скажу проемных, и хороших вам фанатов футбола. Дивите, футбол, болевайте за футбол, играйте в футбол. Любите життя, хай счастлив. Саня, yeah.